Говорить Харків, 20-та година в ефірі Обласне державне радіо. Вас вітає ведучий Роман Кривко. До вашої уваги радіопроєкт на варті закону в межах програми ЩІТ. Сьогодні в передачі як потрапляють на Харківщину контрабандні цигарки? Ви слухаєте радіопроєкт на варті закону Харківського обласного державного радіо. Ми неодноразово зазначали наявність в обласному центрі великої кількості точок продажу цигарок без акцизних марок, звертали увагу на проблему прокурора області. Важко повірити, що порушників не помічають силові органи. Прикро, що така діяльність нелегальних торговців не лише підриває віру співвітчизників у зміни в правовій системі, а й несе збитки бюджетам різних рівнів. Принагідно 20 листопада в Харкові, у межах всеукраїнської кампанії «Скажи ні контрабандним сигаретам відбувся круглий стіл, під час якого представники громадськості та влади правоохоронних і контролюючих органів обговорили вплив нелегальної тютюнової продукції на економіку України. говорить заступник начальника оперативного управления Головного управления Миндоходов в Харьковской области Дмитро Резниченко. Мы видим эту проблему, но проблема связана именно с реализацией сигарет контрабандных. Почему мы знаем эту проблему, мы знаем откуда она идет. На территории, скажем так, приграничных областей, это Приднестровье, Одесса, и Чернигов, там контрабандным путем поступают сигареты на территорию Украины, а потом уже распространяются на территорию Харьковской области мелкими партиями. Как мы боремся с этим? На сегодня именно у нас тютюновая продукции табачной изъято на 9 миллионов нашими сотрудниками. По сравнению с прошлым годом это три раза больше, так как в прошлом году у нас было изъято на 3 миллиона сигарет. Мое мнение, как представителя правоохранительных органов это нужно бороть на корню, а не точечно, скажем так, по реализаторам, которые продают эти сигареты там, на станциях метро и так далее так как мы непосредственно работаем в одном ведомстве с таможенной службой, когда мы выявляем сигареты, которые не соответствуют маркам акцизного сбора Украины, мы видим, что это марки Беларуси либо России. Мы подключаем таможню, и таможня также выезжает, составляет протоколы по данному факту. Набагато легше стримати потоки контрабанди в прикордонних регіонах, аніж потім вирішувати цю проблему роздріблено по всій Україні, вважає президент Національної організації роздрібної торгівлі Дмитро Опашко. Я представник Національної організації роздрібної торгівлі, яка об'єднує в себе кілька тисяч торгових точок. Це підприємці, які торгують, звісно, не тільки сигаретами, а всім ну, продуктами для населення. Будь-який нелегальний продукт, будь-то контрафакт, будь-то контрабанда, це в будь-якому зло в будь-якому проблема. которые сегодня существует. Опять же, что с ней делать, как с этой проблемой бороться, я думаю, каждый знает на своем Я абсолютно согласен с тем, что проблему надо решать с головы, потому что проще остановить потоки, которые идут из того же Венестровья, из той же Молдовы, из той же России, проще остановить там, и здесь уже иметь меньше проблем. Но я и согласен с Дмитрием Александровичем, что задача, допустим, я свою вижу, как общественной организации, в первую очередь, в том, формировать сознание потребителя о том, что пользоваться, потреблять этот продукт, Первое противозаконно и второе абсолютно ну, нецелесообразно с точки зрения здоровья. Как специалист табачной отрасли я могу сказать, в свое время, 4 года назад, когда исследовали эти сигареты, ну я же не буду говорить о повышенном уровне аммиака, это цинк, это свинец и так далее. Сейчас мы даже не об этом говорим. И мы говорим сейчас о том, что если продукт нелегальный, то его потребление, его покупка, осознанный выбор в сторону нелегального продукта является, ну если не противоправным действием с точки зрения закона, то аморальным с точки зрения гражданина. Начнем с этого. Да? Ну давайте посмотрим Дешевле, да, вопросов нет. Но это же неправильно. Вопрос не в том, что покупая эти сигареты, мы спонсируем криминальные структуры, мы спонсируем вполне возможно терроризм, мы спонсируем в том числе какие-то криминальные схемы и коррупционные схемы. Да, вполне возможно. И это тоже. И мы должны говорить о том, что, ребята, это в первую очередь противозаконно. И мы можем сколько угодно там принять на контролирующие органы, говорить, вот, ребята, вы там плохо работаете, вы не дорабатываете. Да нет, что-то надо в мозгу меня. Я считаю, и мои коллеги предприниматели считают, что это абсолютно противозаконно, это вредит бюджету, это вредит обществу, и бороться с этой проблемой на каждом уровне. Проблеми, з якими стикаються контролюючі правоохоронні органи, озвучив прокурор відділу нагляду за додержанням законів органами податкової міліції прокуратури Харківської області Сергій Фокін. Хотілось би сказати про признаках ідентифікації, скажімо так, контрабандної і контрафактної продукції, тому що от ті, у тіри ми сталкивалися, то в принципе, эти сигаретные изделия, они настолько качественно, скажем так, сделаны, что обычный потребитель, даже специалист визуально не может определить. Является это контрабандной, контрабанду, допустим, мы еще можем там определить отсутствие марок, но является ли это контрабандным, он точно не имеет возможности определить, потому что он имеет полностью все признаки. В связи с этим, вот мы тоже сталкиваемся, проводим досудебное расследование, у нас есть в уголовном кодексе статья, которая нам говорит о том, что эта статья 204 Уголовного кодекса, которая говорит, что у нас не лицо несет ответственность за незаконное предбаня, перевезение, транспортирование. И вот им указано именно в статье сбуту незаконно выготовленных тютюновых вырубив. И вот с этим сталкивается основная проблема у нас. Почему? Потому что что такое незаконно изготовленные табачные изделия? Ну, вот как дать этому понятие? То есть, если это изготовлено табачное изделие в Беларуси, допустим, или вот в Приднестровье, оно везено на территорию Украины, мы же не можем считать его незаконно изготовленным, потому что оно изготовлено законно. То есть, мы сталкиваемся постоянно с тем, что нам фактически, если там с алкогольными напитками, понятно, это можно провести экспертизу и подтвердить это, да, то с табачными изделиями это ну, гораздо сложнее потому что вот это понятие, я бы, честно говоря, хотел бы тоже обратиться, если есть возможность, чтобы как-то ходатайствовать о том, чтобы, возможно, внести изменения в плане вот именно табачных изделий, незаконно выготовленных, потому что происходит казус. Касательно, как с этим побороться, если мы говорим о именно пополнении бюджета и вот этих проблемах, которые есть, недостачи, то в общем-то, в Европе там, и в цивилизованных странах есть, и в общем, у нас в Украине тоже это обсуждается на уровне правительства, ведения так называемой цифровой технологии, которая заменит марки акцизного сбора, которые вот это клеятся, там, покупаются, продаются, все это как-то очень сложно. Есть так называемый, как один из вариантов, это Identify, который код наносится на пачку сигарет. Сейчас у нас 21 век, все имеют смартфоны, мы обращаемся к этой пачке сигарет, сканируем, получаем информацию, Информацию, где она изготовлена, как она попала на территорию Украины. И правоохранитель это сможет сделать, и обычный потребитель, и производитель проконтролировать, как его движется продукция, и таможня, как она завозится. То есть, в принципе, это фактически заменит марку. Плюс по стоимости должно быть дешевле, что тоже, соответственно, возможно, даст возможность развивать отрасли именно официальной. И это повлечет удешевление самой продукции в последующем, потому что в нее заложена в том числе и стоимость же налога. Радіопроєкт на варті закону в межах програми Щіт обласного державного радіо закінчено. До ефіру передачу готували режисер Нела Гунченко, оператор Наталія Самохвалова. Автор і ведучий Роман Кривко. На все добре. Анкривко. На все добре. На все добре. На все добре. На все добре.